Дорогой мой самый любимый ребенок, да-да, именно ты, тот, кто сейчас слышит это письмо. Хочу сказать тебе, что за это время я успела привыкнуть к тебе и полюбить. Ты стал частью моей жизни. Сколько всего было вместе пройдено, помнишь? И представления отрядов, и песни, и танцы, и соревнования. Все преодолели вместе. Спасибо тебе большое. Вместе мы сила. А помнишь, как мы всем отрядом готовились к мероприятиям. Знал бы ты, какую радость я испытывал, находясь с тобой. Ты показал себя настоящим актером, который может справиться с любой ролью. Теперь я точно знаю, что ты умеешь. Я даже знаю все твои таланты. Просто старайся, и у тебя все получится, мой лучший друг. Все будет отлично. Наши успехи принесли много радости и счастья нам. «А что такое счастье?» – спросишь ты меня. А я отвечу тебе – что счастье видеть тебя каждый день, счастье работать с таким чудесным ребенком. И в конце моего письма я бы хотела сказать, что ты стал мне очень дорог, я очень ценю тебя. Мне очень грустно осознавать, что наша смена подошла к концу. Я прошу тебя не забывать все, что с нами произошло. Я буду безумно скучать по тебе, и хочу, чтобы смена синимания навсегда осталась в твоем сердце. С любовью твой вожатый.